Добрый вечер. Good evening, everyone. Ждем подключений. We are waiting for our connections. Кто первый же заходит в эфир, по сложившейся традиции, помашите нам. Those who are the first, please wave us. Вы нас слышите? And show us if you can hear us and listen to us and see us. Сегодня у нас очень интересный эфир. We have a very interesting tutorial today. Связан с новинками. It's connected with innovations of Blue Sky. Дайте нам обратную связь, вы нас слышите? Please let us know if you can hear us. Thank you for your comments. Нас слышно? Просто в прошлый раз у нас были технические неполадки. We had some technical problems last time, so please let us know if you can hear us. Да, все хорошо. Отлично, мы начинаем. Thank you very much, and we begin. Меня зовут Наталья Полушкина. My name is Наталья Полушкина. Я технолог из России от компании Blue Sky. I'm the Blue Sky technologist from Russia. Со мной сегодня в эфире мой голос. I'm Natalia's voice today. Влада. My name is Vlada. Она будет моим голосом сегодня, будет переводить и читать ваши комментарии. I will translate for you and I will read your comments. В конце эфира мы обязательно оставим время на ваши вопросы. We will leave some time at the end of this tutorial for you to ask questions and us to answer. Поэтому готовьте их в процессе эфира. So please make them ready. И, конечно же, мы сохраним эфир, чтобы вы могли его пересматривать. And of course, we'll store this tutorial for you to be able to see it again. На сегодняшний день индустрия красоты и, в частности, ногтевой сервис развивается очень стремительно. And the nail service industry today is developing very rapidly. Сегодня на рынке очень много материалов. There are a lot of materials on the market today. И в них действительно очень просто заблудиться и потеряться. It is very easy to get lost amongst them. Так же, как и много материалов, сегодня и много техник. As soon as there are a lot of techniques today now. Мы научились укреплять натуральный ноготь. We have learned to strengthen the natural nail. Мы умеем моделировать нарощенный ноготь, короткий, длинный. We can model and build the extended nail. It could be long or short. Техник по дизайну вообще не счесть. And there are endless amount of design techniques. И, конечно же, каждая компания-производитель старается нам помочь в наших творчествах. And of course, each company manufacturer tries to help us in our creativity. Компания Blue Sky, которую я представляю, конечно же, тоже следит за всеми нашими новинками и желаниями. Of course, the company Blue Sky follows all the fashionable trends and all our wishes and innovations. And I'm the representative of this company here in Russia. И самое главное, что компания Blue Sky всегда опережает наши желания. And it's very important that Blue Sky company always ahead of our wishes. Самой главной целью продуктов, которые производит компания Blue Sky, это, конечно, безопасность. The one of the most important things in Blue Sky products is security, safeness. Очень легкая работа с материалом. Easy work. Нет этой сложной поэтапной работы. We don't need this those very difficult steps in our work. И этой весной, конечно же, у нас вышел тоже новый продукт, совершенно новый, инновационный. And of course, this spring we are going to represent you the innovative product. И я с радостью сегодня продемонстрирую на мастер-классе три варианта работы с этим продуктом. And today we'll show you three variants of work with this material. Но это, конечно же, не все, что может этот материал. И в других эфирах мы будем продолжать серию мастер-классов. And of course, it's not all the abilities of this product, so we will continue our tutorials. Lexan Gel, так назвали новый продукт. Lexan Gel is the name of the new product. Самое, наверное, большое преимущество этого материала то, что он быстро сохнет. Это уже не 90 секунд, как мы привыкли, а всего лишь 5.
And the greatest advantage of this product is that it is cured during only 5 seconds, not 90 seconds as we got used to it. Соответственно, процедура наращивания и укрепления сокращается в процессе работы. So the procedure shortens very much. Также этот продукт является безопасным и гипераллергенным. And this product also safe and hypoallergenic. И дизайнеры найдут еще огромное преимущество в том, что он абсолютно прозрачный. And the designers will find this great advantage that it is absolutely clear. Сегодня у нас, во всяком случае, в России возрождаются технологии аквариумного дизайна. And here in Russia today, the technologies of aquarium design are being reborn in Russia. И этот материал в этой технике безупречен. And this product is ideal in this technique. Ну и сейчас мы будем работу показывать уже на живой модели. And now we'll start working with our model. Нам нужна минутка, чтобы переключить камеру. We need some time to switch off the camera. Сегодня я покажу три варианта работы. Today we'll show you three variants of work. Первый общепринятый, ну, что чаще мы делаем, это укрепление натуральной пластины. The first one is the strengthening of the natural nail. Мы вот уже подготовили нашу модель. We have already prepared our model. И вот первый, предположительно, что есть свободный край. The first nail we can see the free edge. С чего мы начинаем? What should we begin with? Первое – это отодвигаем кутикулу. As usual as before, remove the cuticle back. Вы можете использовать любой инструмент, которым вы привыкли это делать. You can use any pusher as you got used to it. For example, we use orange stick now. Да, палочка, пушер, все что угодно. Можно и пушером это делать. Можно фрезой, если вы привыкли поднимать фрезой. Но маникюр мы сейчас не делаем. But we don't need to do manicure now. Далее при помощи пилочки придаем форму свободному, свободному краю. Then by filing we build the form of the free edge. Наши модели шикарные ногти. Our model has marvelous nails. Единственное, им не хватает прочности. But they need to be strengthened. Поэтому, конечно же, мы будем укреплять. That's why, of course, we will make it them stronger. Далее делаем шероховатую поверхность натурального ногтя. Then we should make the surface rough. Снимаем блеск. We remove grease from the nail surface. Тем самым осушаем ногтевую пластину. By this, we dry the nail. И улучшаем сцепку с искусственным материалом. And we make it better for the product appliance. Избавимся от пыли. Let's get rid of the dust. Далее обезжирим при помощи салфеточки, пропитанной клинцером. Then we'll use our cleanser wipes Blue Sky. Очень удобное изобретение. It's very comfortable to use them. Обезжириваем тщательно. We rinse them very carefully. Даем секундочку высохнуть. Let it 1 second to dry. Следующий продукт – это бескислотный праймер. The next product is a non-acid primer. Этот праймер сохнет на воздухе. It dries in the air. Наносится один раз. We apply it only once. После просушивания оставляет дисперсию. After drying, it leaves dispersion. Работает как двухсторонний скотч. It works like two-sided scotch. Сцепливается с натуральной пластиной и липкость сцепливается уже с базой. It is hitched with the natural nail and then it is hitched with the base. Следующий продукт это базовый гель. The next product is base gel. База данная жиденькая. This base is rather liquid. Не желтеет после полимеризации. It doesn't become yellow after curing.
наносится очень-очень тоненько. We apply it with a very thin coat. Отступ от кутикулы боковых сторон делаем 1 миллиметр. You should have 1 millimeter from the cuticula and the sides. Чтобы последующий материал следующим слоем не натекал на валики. For the next lace, not to float onto the nail. И вот он наш новый любимчик. And here we have our favorite innovative product of Blue Sky. Средняя степень вязкости, плотная вязкость. It's a rather dense viscosity. Материал похож на мед. Не знаю, в Европе есть мед. I think yes. It looks like honey. Вроде бы как и жидкий, но в то же время капля стабильна. It is both liquid and stable. Первый слой я рекомендую наносить не более 1 миллиметра. I recommend to apply the first coat not thicker than 1 millimeter. Я, обратите внимание, снимаю каплю с кисти. And please pay attention that I take off a brush, take off a drop from the brush. Чтобы кисточка была сухая от материала. For the brush to be dry. И аккуратными движениями подхожу к кутикуле. And very carefully I apply it towards cuticula. И распределяю по всей поверхности. And spread it along the whole surface. Прям кончиком кисточки. With the end of the brush. Глубоко в гель кисточку не опускайте. You shouldn't put your brush deep into the gel. Как бы на весу. To make it very light. Хорошенечко запечатываем торцы. Please stamp the edges carefully. Можно немножко подождать, чтобы он выровнялся. Также можно перевернуть пальчик. For several seconds and you can move your finger towards down. И погружаем в лампу. And please put it into the lamp and cure it. Материал сохнет очень быстро. It cures very rapidly, really. И его стабильность, вот вы уже увидели, что он не плывет, не течет. And you can see that it doesn't flow, doesn't flood. Вам с ним захочется сделать несколько пальцев сразу, но этого лучше не делать. You will have a wish to do the several fingers at once, but работать I don't recommend to do it. По одному пальчику. It's better to work with one nail, one by one. После полимеризации можно даже зажать арочку. After the cure, you can clamp the nail, the arc. Пока еще материал теплый. When the product is warm. Дополнительно сушить нет необходимости. You don't need to cure it additionally. Он остынет в прищепке. It will become cooler in the clamp. И оставит эту фактуру. And it will the Смотрите, какая арочка. This arc will stay. В данном случае ноготь у клиентки имеет все правильные изгибы. In our case, the nails is natural and correct. И мне нет необходимости делать его толстым. And we don't need to build it thicker. Он уже стал прочным. It's already strong. И мне этого слоя вполне достаточно. And this lay is enough for us. Если вы заметили, это было очень быстро. If you have noticed, it was very quickly. При необходимости можно пилить. So you can file it if you need it. Я снимаю дисперсию. We degrease. И при помощи пилочки можно придать And поверхности ровность. And by use of the file, we give it the smooth surface. Пилится он очень мягко. It is filed very smoothly and softly. Поэтому работайте пилками не грубее, чем 180 грит. So you should use the files not more than 180 grit. Пыль крупная, это тоже хорошо. The dust is rather big and it's also very good. Оседает только на столе. So we have it only on our desk.
не летает по кабинету. It doesn't fly in our room. Спрашивают, есть ли цвета. Пока только прозрачный. Now we have only clear transparent gel. Но в дальнейшем, я уверена, будут и камуфлирующие цвета. Next we'll have camouflaging colors. It's very easy to file. А может быть, до меня просто еще в Россию не доехали. Maybe they are not still in Russia. Но я думаю, что обязательно будут. But we hope that we'll have colors. Ну и вот посмотрите, после опила вообще не видно разницы, где ноготь, где материал. So please have a look after filing. We don't see any difference between product and the nail. Если вы владеете искусно техникой выкладки материала жидких, то можно и не пилить. If you are professional in this building of the form, you cannot use file. Про base coat спрашивают, нужно ли носить? Базу, да, обязательно. Базу мы положили. Yes, we need to use the base coat. Я обезжирила. И следующий продукт это без липкого слоя топ. We have cleansed them and then we should use the top without sticky layer. Я не буду покрывать гель-лаком, чтобы показать его прозрачность. We won't use the gel polish to show its clearness. Хотя перед топом, конечно же, вы можете покрыть любым топом, сделать любой дизайн плоскостной. But before finish, you of course you can use any color, any design and so on. Сушим. Это было просто, как вы думаете? What do you think? Was it easy? Мне кажется, очень. Даже скучно. I think, Natalia, I think that it was rather easy and even bored. Единственная толщина материала будет зависеть от натуральной пластины. And the thickness of the product will depend on the natural nail. Сейчас мы работали с идеальным ногтем. Now we worked with the ideal nail. Который имеет идеальные изгибы. That has the ideal lines. И мы покрыли его просто, чтобы создать толщину. And we have applied it with the material to create thickness. Но у нас может быть плоский ноготь при просмотре сбоку. But we can have a flat nail. У нас может быть трамплинообразный ноготь, растущий вверх. We can have a nail that grows up. И может быть онихогрифозный, растущий вниз. And we also can have a nail that grows down. Вот эти два варианта примерно похожи, потому что в этом ногте мы изменить ничего не можем. Those variants are very similar because we cannot change anything. А эти два, конечно же, мы будем достраивать. And of course we will rebuild those two nails that are in the middle. И материал уже будет выкладываться вторым слоем, чуть больше. So we will have the second layer стресса. Of the coat, and it will be a bit upper than the stress zone. И в трамплинообразных то же самое. Будет второй слой, который увеличит толщину. And we will have the same in the nails that grow up. To make them thicker. К сожалению, на камеру такие мелкие детали показать очень сложно, еще и материал прозрачный. Of course, and unfortunately, it's very difficult to show these very little details on the camera. Но я думаю, с этим материалом вы это просто решите. But I think you will decide it very quickly with this material. Единственный секрет. Первый слой, как мы сейчас нанесли. The only secret that the first layer. А второй слой на липкий дисперсионный слой предыдущего выкладывается просто в нужную зону и распределяется по оси. After the first layer, the second layer is spread
in the places where you need, and we divide it into the edges. После нанесения оставьте буквально 5-10 секунд, please, чтобы он распределился. Leave 5-10 seconds after applying it for it to be spreaded naturally. И все, ноготь будет у вас готов. And your nail will be ready. Теперь другой вариант, это уже у нас будет наращивание. And now we'll have an extension. У нас вот уже два ноготочка готовы под подстановку форм. We have two nails ready for the, using the form. И я сразу поставлю два шаблона. And we will use two forms. Ногти у нашей посетительницы миндалевидной формы, вытянутый свободный край. Our nails are almond-shaped. И мне нужно будет подрезать шаблон. And we will need to cut form a bit. Углубить стандартный вырез. To make the standard cut deeper. Вот таким треугольничком. With this triangle form. Я сейчас вырезаю прямо на транспортировочной бумаге. I cut it right on the transporting paper. Чтобы у меня была возможность несколько раз при необходимости примерить. For us to have use it during several times. Не забирая липкость шаблона. Without taking the sticky layer away. Все, я подогнала шаблон и сняла транспортировочную ленту. So we have the form ready and we have taken off the transporting paper. Шаблоны у нас потрясающие. Our forms are marvelous. Они у нас прочные. They're very strong. Ламинированные. They are laminated. Прекрасно держат изгибы. They take the lines wonderfully. А клевая основа, даже захотите не снять форму. And the sticky layer also very strong. На втором пальчике я делаю то же самое. We create the same with the second nail. You can see that all the products of Blue Sky are marvelous. Можно еще транспортировочно этот лепесток приклеить с обратной стороны. You can glue this petal from the other side. Еще увеличить прочность каркаса. To make it much more stronger. И все, формы у нас стоят. So we have the forms on. Следующий этап – это обезжирить, если вы это не сделали до подстановки формы. The next step is to degrease it. И стандартная подготовка. Также праймер, база. And the standard steps. We'll use primer and the base coat. Перчаточки. So we have to put on our gloves. Чтобы не отвлекать своими руками. Давайте пока будет сохнуть. So now let use our cleanser wipes. Также праймер. We should use primer. Я буду делать это на двух ногтях, потому что похожая ситуация. We will work with two nails at once because we have the same situation with all of them. Напоминаю, что база праймер сохнет на воздухе. So let me remind you that the primer dries in the air. Следующий продукт это также базовый гель и выкладываем его только на натуральный ноготь. The next product is base coat and we use it only with the natural nail. Тонким слоем. Сушим 30 секунд.
and cure during 30 seconds. И дальше возвращаемся к нашему любимчику. And then we'll use our innovative Lexan gel. Я беру небольшую каплю. We take a small bead. Также снимаю с кисти, но в области бумажного шаблона. As well we take off from the brush, but in the place of the form. Paper form. И кончиком кисти начинаю распределять по периметру моего будущего ноготочка. And we'll spread it with the end of the brush along the whole future nail. Мы называем это подложка. We call it the nail bed. Толщина выкладки, ну, примерно 1 миллиметр. So the density is about 1 millimeter. С заходом на свободный край натурального ногтя можно даже до области стрессовой зоны. And we could spread it to the field of the stress zone. Сушим. So cure it. Вы можете сделать любую длину, любую форму. You can build any length, any form. Я сразу же сделаю второй ноготок. So we will model the second nail at once. Вытягиваю боковые стороны. So we spread the sides. Сам фокус в том, что нужно кисточку держать перпендикулярно. The idea that our brush should be vertically to the nail. Тогда материал у вас будет слушаться и не будет растекаться. Then the product will be very obedient and it won't flood. Сушим. So cure it. После полимеризации можно избавиться от бумажного шаблона. Он нам уже не нужен. After the curing, you could get rid of the paper form. Because we don't need it anymore. Аккуратненько, так что слой у нас не толстый. Please be very careful. Можно даже убедиться в том, что он достаточно эластичный. So we could be sure that it's rather elastic. Но на этом этапе прищепками либо пинцетом я зажимать не стану. But we won't use tweezers during this step. И теперь я уже моделирую архитектуру. And now we should build the nail. Так как здесь ноготочек у нас сам по себе большой, плюс мы создали еще свободный край. As we have a big nail and we have created a rather big free edge. Я сделаю два этапа нанесения. We will apply it during two steps. Но при этом сэкономлю очень много времени. But this will save a lot of time. Потому что когда я выкладываю небольшими порциями, я это сделаю четче. Because when we apply it with the small beads, we will make it more clearly. И буду меньше пилить. And we will file it less. Нежели я возьму огромную каплю. To compare with the big bead. И выложу сразу весь ноготь. And put it to the whole nail bed at once. Сейчас я смоделировала область от стрессовой до кончика. Now we have built from the stress zone till the edge. Можно также подержать, чтобы он сформировался в серединке. Of course, we also could turn it upwards for it to be formed in the middle and cure it. В
вторым слоем я уже буду выкладывать от стрессовой до кутикулы. The second layer will be from the stress zone till the cuticle. Огибая форму кутикулы. So, following the cuticular form. Сохраняю отступ 1 миллиметр обязательно. Having the 1 millimeter from the cuticle. И выравниваю материал по архитектуре. And smooth the material along the nail bed. Если вы замешкались и долго работаете, то переверните пальчик. If you worked for a long time, please turn your finger upwards. Сушим. We cure it. А вот следующий ноготь мы уже будем делать вот с такой красотой. Я уверена, что у вас всего этого богатства очень много. And we will create our next nail with the help of those steps and foil. Вот такие у нас сегодня золото. So we'll have golden nails now. Но перед тем, как перейти на другой ноготь, здесь я вернусь и подожму предыдущий. Before coming to another nail, we'll tweeze the previous one. Можно одеть прищепочку и продолжить работать, не ждать, пока у нас стынет. You could leave a tweezer on it, not to wait unless it is cool. Когда я работаю с клиентом быстро, то я так и поступаю. When I have to work quickly with a client, I behave like this. Каждая секунда у нас на счету. Every second is very expensive and dear for us. Ну, вот, посмотрите, какая шикарная арка получается. So please have a look what a marvelous perfect arc we have. И пока я его пилить не буду, мы закончим с этим. Now. We'll come to the next nail. Для того, чтобы выложить аквариумный дизайн, мне нужно вернуться на тонкий слой, промазав этим же гелем можно. To create the aquarium design, we have to apply one thin layer. Площадь ногтя, на котором вы будете выкладывать дизайн. And it should be the place of a nail bed where you have to create your design. Если вы работаете фольгой, прямо оставляйте ее фактуру. If you work with the foil, please leave as it is to see its form. Ну, чаще всего мы закрываем проблемные зоны, это стык ногтевого ложа и свободного края, чтобы не было видно. First of all, we stamp the free edge and stress zone. И где-то в середине ноготочка у нас самая большая толщина возникает. And somewhere in the middle of the nail we'll have the biggest thickness. Сюда можно положить более объемный материал. So, here we could use a more volumized product. Прямо вот, чтобы он как в аквариуме булькал. So for it to be like in the aquarium. Сушим, зафиксировать надо. So we should fix it by curing. Если вы выкладывали много подобного материала, дизайна, и закрыли прям весь ноготь. If you use a lot of material, то по дизайну пройдитесь еще одним слоем геля, чтобы вернуть so липкость. Apply one more coat for it to be sticky. Это уменьшит количество пузырьков, которые будут появляться. It will make the quantity of bubbles less. Так как материал лежит неровно, могут остаться какие-то пустоты. Because the product is not lined and you could have Посушим. Some empty places there. So cure it. И также, как и в предыдущем варианте, первый слой
сориентирован только на кончике. And again, the first layer of Lexan gel should be only on the tip. Я вот не сняла шаблон, но не обязательно его оставлять, вы могли бы его и снять. So you could also remove the form or you can leave it. Как вам будет удобно. It's up to you. Ну, клиенту, конечно же, удобнее сидеть без бумажных этих шаблонов. Of course, it's more comfortable for the client to be without this paper form. Да и мастеру проще работать, когда ничего не отвлекает. It's easily for the technologies to work. Мы сейчас избавимся от шаблона. So now we will get rid of the form. На этом этапе тоже можно его поджать. So we can also tweeze it. Чтобы вы уже видели непосредственно очертания будущего ноготка. For you to see the form of the future nail. И вторым слоем не перекладывали излишки. And not to put more. With the second layer. Вот я прекрасно теперь вижу область, куда мне нужно достроить. So now we can see the place where we could rebuild the form. Это, конечно же, область кутикулы. Of course, it's where the cuticula is. И стрессовая зона. And the stress zone. Его сушим. So let's cure it. Есть вопросы на этом этапе? Please let us know if you have any questions now. Искусство отличная вещь. Да, наша профессия – это искусство. Yes, our job is art. Пока ноготь тепленький, зажимаем. So we have to tweeze the nail when it is warm. И уже можно увидеть, насколько ноготь прозрачный. And already now you can see how much the nail is transparent. Все видно. Весь дизайн, глубина. All the design and deepness is clearly seen. И здесь практически уже видно, что пилить практически нечего, только свободный край. And now we can see that we don't need to file it. Maybe only the free tip or free edge. Возможности вот этих гелей нового поколения. The possibilities and the abilities of these new age gels. В том, что выкладывается он достаточно точно. That it's very clear. И нет необходимости вот этой трудоемкости в пиле. And easy, and you don't need to file it for a long time. Ну, я не устаю пилить, очень люблю пилить. But I'm not tired of filing, and I love it. Но если вы сейчас обратите внимание, я не столько пилю, сколько вот просто довожу пилкой, проверяю поверхность. But if you pay attention, I check the surface with the file. I don't file, in fact. Потому что пока поверхность прозрачная, ее очень сложно оценить. Because when the surface is transparent, it's very difficult to value it. Вот, в принципе, у меня уже первый нагл готов. So, the first nail is ready. Мы можем на него посмотреть, пока он матовый. You can have a look at it when it's matte. Что архитектура идеальна. Арка жесткая. Architecture is ideal. The arc is strong. Не разошлась. It has its form. Этот ноготочек тоже мы придадим форму. We also
file this nail to model it. В этот момент очень часто клиенты переживают, что мы сейчас сделаем шероховатым и не будет видно дизайн. And usually clients are worried very much that we'll make the surface rough and they won't be able to see their design. А мы шутим, да, все будет матово. And we joke that everything will be matte. И когда покрываем топом, у них прям радость. And when we use the finish the top, our clients are very happy that the aquarium design in fact exists. В дизайн вы можете использовать все, что угодно. You can use any you wish. When you design the nail. Мы даже разбирали небольшие часы и механизмы вкладывали. We even put some spare parts of watches inside the nail. Доллары и евро резали на мелкие кусочки. We cut dollars and euros for small parts and put them into the nails. Жгли газеты. We burned the newspapers. Ну а сейчас, конечно, у мастеров очень большой спектр дизайна, и Blue Sky, конечно, тоже представляет огромную линейку дизайнерских элементов. And today, of course, the Blue Sky has a great variety of elements for design and decoration. Уже в принципе придумывать ничего не нужно. And so we don't need to invent anything. Мастерам, которые недавно пришли в нашу профессию, прямо сейчас очень комфортно. It's very comfortable to work for the masters who have been working recently. Я уже 20 лет в индустрии, поэтому видела все. I have been working during 20 years in this industry and I have seen everything. Далее вот этот дизайн можно еще украсить каким-то дополнительным. We could decorate this design with some additional elements. У нас есть такие matrix gel. We have this kind of matrix gel. Мы их называем паутинки. We use them webs and threads. И их можно наносить даже после топа. And you could apply them even after the top. Поэтому я наношу топ. That is why we apply the top. Возвращаю всю прозрачность материала. And the product will become more and more transparent. Сушим. Cure it. И добавим еще декора. And let's add some decorations. Инструментом у меня будет служить палочка. Our stick will be our gadget today. Вытягиваю нити. So we align the threads. И прям хаотично их можно наносить. And we apply them in any order, chaotically. Это такой быстрый, ленивый дизайн. It's a kind of quick and lazy design. Если у вас есть пигменты, после просушивания матрикс гель имеет липкость, можно втереть. If you have some pigments, you could put them into the sticky layer. И если вы выбрали этот вариант, то обязательно завершить топом. And if you have chosen that variant, you should finish it with the top. Ну, мы этого делать не станем. But we won't do this. Второй ноготочек можно сделать какие-нибудь абстрактные дизайны. We could make some abstract design for the second nail. Для этих целей у нас есть вот такая гель-паста. We have this gel paste. Я беру просто кисточку остренькую и делаю. Take just a
sharp brush. Хаотичные пятна. And make some spots. Прям фактурные можно. They are very textured. С пробелами. Сушим. With empty places, transparent places. Cure it. Гель-краска сохнет примерно минуту. So it is cured during only during 1 minute. И матрикс гель также минутку. As well as matrix gel. В общем, цветов и гель-красок и паутинок очень много. We have a lot of colors. Заходите к нам на сайт, знакомьтесь. Enter our Blue Sky website and get familiar with this. На этом ноготочке я также завершаю топом. We also finish it with the top. Без липкого слоя. Without Сушим. Any sticky layer and we cure it. Вот он наш сайт, где вы можете познакомиться со всей продукцией. So you can see the name of our website, Blue Sky, where you could get acquainted with all the products. Я думаю, что мы вас приятно удивим количеством и многообразием. I think that you will be pleasantly surprised with the range variety of our products. И в этот вариант я также добавлю немножко черных тонких нитей. And we also add some thick black threads into this variant. Не совсем по-весеннему, но достаточно подходящий под все черное белое. It's not rather spring, but it's rather suitable for everything. Я думаю, что вот этого будет it's достаточно. It's very elegant, and I think it's enough. Сушим. So cure it. Одну минутку. Cure in 1 minute. Есть вопросы? Please let us know if you have any questions. Elegant, yes, it's very elegant and pretty. But please ask us any questions. Ногти красивые. Наталья, thanks you for your comments. Matrix gel имеет дисперсию, поэтому в конце процедуры просто обезжирьте. This matrix gel has a dispersion, so you should degrease it at the end. И наносим масло для кутикулы. And let's apply the oil for the cuticle. Обязательно хорошенечко втираем. Please rub in everything very carefully. Чтобы масло работало как регенерирующая часть. So as the oil to work as a regenerating cure. И чтобы вернуть хрустальную прозрачность, сухой салфеткой просто как бы натираю. And to give it the crystal transparency. Please rub it with a dry napkin. Блестит как зеркало. So it's very glanced, like a mirror. И это вот самые простые варианты работы с данным продуктом. And they are the easiest variants of work with this product. Мы сейчас переведем камеру, чтобы мы могли вас тоже видеть. Now we'll move our camera for us to be able to see you. Материалов сейчас много. There are a lot of products now. Кто-то уже привык работать полигелем. Someone got used to work with a polygel. Кто-то все еще работает жидким. Someone still works with a liquid one.
Мы не пытаемся вас перевести с одного материала на другой. We don't try to make your mind to use another products. Компания Blue Sky готова все ваши пожелания, ну, как бы исполнить. Our company Blue Sky is ready to prevent all your needs and to make all your wishes come true. Ну, конечно же, материалы нового поколения, они улучшены. And of course, the materials of the new age are innovated and they are better, improved. А раньше подобные по вязкости материалы были очень прочные. Before those products that are similar in viscosity, they were very strong and durable. Они плохо и тяжело пилились. But it was very difficult to file them. Они при носке давали отслоение. And it was rather difficult to wear them without any lace. Потому что out. Отсутствовала эластичность материала. Because there wasn't any elastic material. Lexan gel, он иной, хотя и очень похож. Lexan gel is quite different, though it can seem to be the same. А после полимеризации он еще имеет вот эту эластичность, которая необходима натуральному ногтю. After curing, it stores its being elastic, that is very necessary for the natural nail. Соответственно, сведено к нулю практически присутствие отслоения. So we don't have any problems with wearing these kinds of nails. И даже за счет плотности материала он вроде бы и не густой, и не жидкий, но в то же время стабильный. But and because of the density of this material, because it's not liquid and it's not rather firm, it is very stable. Я уверена, что любому мастеру на любом уровне знаний и навык будет с ним удобно работать. And I'm sure that any technologist will be very comfortable and easy to work with this product. А мне лично не хватало именно продукта, который безупречно прозрачный. And as for Natalia, she wanted very much this kind of product because she needed it to be crystal transparent. Я очень люблю выкладные френчи. She liked Frenches. С глубоким дизайном. With a deep design. И, конечно же, они должны быть прозрачны. And of course, they should be transparent. Поэтому в следующих эфирах, я думаю, покажу вам даже совмещение технологий и полигеля, и геля. And I think that in our next tutorials, we will show you the combining of those technologies with polygel and Lexan gel. Потому что я знаю, что и в Европе есть мастера, которые делают очень дорогие ногти. Because I know that there are a lot of technicians in Europe that create very expensive nails. Фанаты ногтевого сервиса. So they're the fans of the nail industry. И мы всегда в поиске удобных материалов, чтобы процедура не занимала огромное количество and времени. We are always looking for the very comfortable products for the procedure, not to take much time. И когда есть подобные материалы, конечно же, очень хочется чего-нибудь творить. And of course, when we have those kinds of materials, we want to create anything. Есть ли у вас вопросы по тем техникам, которые я показала? Please tell us if you have any questions in those techniques. Ну тогда сердечко там пришли. So please send hearts to Natalia. Спасибо. Сохраняйте обязательно у себя эфир, я думаю, вам он поможет в работе. So please store this tutorial. Лучше использовать пинцет, да? А здесь абсолютно без разницы, что вы привыкли использовать. Кто-то работает пинцетом, кто-то прищепкой. You could pinch or you could twist it as you wish, as you got used to. Единственное, когда я работаю на большой скорости. But when I work with a high speed,
то я не буду ждать каждый ноготь, зажимая пинцетом. Я одеваю прищепку. I don't have enough time to pinch every nail. I use the tweezer. И по окончанию выкладки у меня 10 прищепок. And after applying, I have 10 tweezers and 10 nails. Но в любом случае разжатие пинцета и снятие прищепки только когда материал высохнет, остынет. But it's better to remove the tweezers when the nails will be cool. Иначе просто от тепла он может разойтись. Otherwise, it could not have it form because of being warm. Есть еще вопросы? So, any more questions? Вам тоже спасибо, что вы были с нами. Вечер уже. Thank you very much for your being with us. Очень надеюсь, что этот эфир вам был полезен. Можно ли использовать этот продукт с формами, с типсами, да, конечно, конечно. Yes, you could use this product with extension tips. Этот материал абсолютно универсален, вы работать можете в любой технике. This material is rather universal. При ремонте натурального ногтя, when если часть натуральной пластины сломана. If the part of the natural nail is broken. Длинные, короткие, все, что хотите. Long and short nails, everything you wish. Есть вопросы? Any more questions? Как я все время говорю, присоединяйтесь к нашей секте, компании Blue Sky. Please follow our company Blue Sky. Мы вот уже с компанией Blue Sky работаем более 4 лет. We have been working with the Blue Sky company during more than 4 years. Радуемся каждой новинке. We are glad to each new product. Потому что у нас еще большая команда мастеров, которые участвуют в международных чемпионатах. И продукт помогает зарабатывать огромные кубки. Because we have a great team of the technicians who take part in international contests. Материал удобен в работе не только в салоне, но и на конкурсе, когда действительно экстрим. It's comfortable скорость. In its work not only in the place where you work, but only when you need speed and quality during contests. Это круто. And it's very cool. Будем рады видеть вас в наших рядах. Пишите нам. We'll be glad to see задавайте you вопросы, us. Мы всегда на связи. Please write us and ask us questions. И до нового эфира. Я думаю, что к концу этого месяца мы выйдем еще с одним эфиром. And see you next time. Всем пока. Bye-bye.